Милый друг, я пишу, не надеясь на радость ответа. Наши с вами весны разлетелись давно соловьи, и уже 20 лет, как закончилось жаркое лето, где мы были вдвоем в королевстве приморской земли. Милый друг, вы меня не узнали, так я изменился. Постарел, погрузнел, седина на висках серебром. Но я вам обещал написать хоть однажды с границы. Я держу свое слово и снова берусь за перо, как и каждую ночь до того. 20 лет уже кориадо. Я иначе, пожалуй, писать разучился бы давно. Милый друг, если бы вы получили всю эту бумагу, вам, наверное, стало бы очень и очень смешно. А с утра адъютант, как обычно, заглянет за почтой. Я ему, как обычно, отдам две депеши и вслух. Личной почты не будет. Штабную доставите срочно. По подмерзшей дороге так звоном копыт перестукал.